Друзья, я приветствую вас в 2021 году. За окном минус 21 градус, ну, по крайней мере, у нас. В общем, все сложилось. И что особенно приятно, что на моем канале уже 200 подписчиков. Спасибо вам огромное, что вы присоединились к нашему прекрасному сообществу. Надеюсь, что вам интересно то, что я выбираю в качестве цели обсуждения, и по-прежнему надеюсь на ваш активный отклик в комментариях. На моем канале как-то уже было видео на тему расстановок по Берту Хеллингеру. Тот, кто из вас вот как-то косвенно или так или иначе знаком с темой системной терапии или терапией системных семейных решений, тот прекрасно знает о том, насколько важно не с точки зрения каких-то духовных скреп, а именно с точки зрения своего психологического здоровья и осознанного проживания своей жизни знать историю своего рода. Потому что, как показывает практика, да, и многочисленные статистические подтверждения, получается, что очень часто, не осознавая, человек проживает один и тот же родовой сценарий, либо вообще выполняет роль какой-то замещающей фигуры, совершенно не понимая, почему так происходит, и где, собственно говоря, корни этого механизма, почему человек как на автопилоте выполняет какую-то роль, и в принципе довольно сложно ему вырваться из этого уже сложившегося сценария. В той же трансгенерационной психотерапии существует такое понятие, как годовщина, например. Когда из поколения в поколение в вашем роду, в определенном возрасте или в определенном жизненном этапе происходят какие-то схожие события. Ну, например, вы со своей мамой в одно и то же время рождаете детей, в одно и то же время, допустим, выходите замуж, в одно и то же время разводитесь, какие-то, не дай бог, трагические обстоятельства происходят в вашей жизни примерно при одних и тех же условиях. И, в общем, это все очень интересно поизучать, потому что, скорее всего, в этом есть какие-то закономерности. Видео, которое я выкладывала по личному своему клиентскому опыту, проходила я расстановки по Берту Хеллингеру в мастерской Ольги Иосифовны Троицкой. Это было в Москве, в Центре эволюции хора. Этот опыт для меня был очень интересен. И, скорее всего, конечно, он возымел какие-то положительные воздействия на мою жизнь. Этот опыт послужил некоему осознанию той сложной ситуации, в которой я тогда находилась. И, естественно, с тех пор моя жизнь, можно с уверенностью сказать, дала резкий поворот. И какие-то положительные эффекты от этой терапии я, естественно, наблюдаю. Интересуясь этой темой, синдром предков, я неизбежно, к своему счастью, нашла замечательного автора Ан-Селин Шуценбергер. Психологи, которых я часто слышу, и в том числе из региональной ассоциации психологов-консультантов нашей Ярославской области, они также на нее ссылаются, но почему-то называют ее Анна Шуценбергер. В общем, суть от этого не меняется. Она прямая ученица Якоба Морена, который занимался психодрамой. И вот эта вот трансгенерационная терапия, психодрама, поколенческая связь, осознавание своей роли в этой вот большой картине своего семейного рода, это все вещи очень взаимосвязанные. И я бы вам хотела сказать, что Анну Шуценбергер я бы могла вам порекомендовать посмотреть, ну вот, например, в одном из интервью, ссылку на которое я вам оставлю. La plupart des psychothérapies sont des psychothérapies assises. On est assis dans un fauteuil et on parle face à face. Il y a des psychothérapies couchées, comme par exemple la psychanalyse. Et il y a des psychothérapies debout et en mouvement, comme le psychodrame morénien. Dans la mesure où le psychodrame analytique est différent. Mais dans le psychodrame morénien, on est à la fois assis, couché, debout et en mouvement. On peut être couché par terre, on peut courir, on peut se toucher, on peut se battre légèrement en faisant semblant sur le tapis et sans se faire mal. On peut se taper dessus avec une bataka. On a effectivement une bataka, c'est-à-dire comment ça s'appelle, un bâton dans un polochon qui fait qu'on ne fait pas mal en tapant avec. Et donc c'est important
d'avoir le choix entre toutes ces thérapies. Et pour moi, le psychodrame est le plus riche parce que c'est un mélange de tout. On fait l'analyse des rêves, on joue les rêves, on joue les situations de vie, on joue le passé, le présent, le futur, le possible et l'impossible. Et donc, c'est une énorme variété de possibilités. Et c'est la plus ancienne des thérapies nouvelles, c'est la plus nouvelle des thérapies anciennes. Et elle me paraît la plus riche en possibilités. Et c'est pour ça que je fais du psychodrame. Попутно Ан Шуценбергер, например, упоминает такое очень занятное понятие в психотерапии, как, например, маяковое зрение или маяковое видение. Этим лайфхаком в свое время с ней поделился португальский психоаналитик Эдуардо Кортес или Кортезо, Кортезио, там разные варианты есть его имени. Что это значит? Когда вы общаетесь с человеком, даже если вы не являетесь профессиональным психологом, бывает более важно обращать внимание не на вербальную проявленность человека, не на то, что он говорит, а на его телесность, на его проявление тела в пространстве, как он себя чувствует, как он сидит, в какой позе он находится и так далее. Да, естественно, те, кто читал популярную литературу в свое время Алана Пиза, язык жестов, так или иначе об этом уже слышал, но на самом деле этому стоит уделять внимание, и это иногда на 80% дополняет вашу картину восприятия данного человека, потому что тело очень красноречиво. Также в своем интервью Ан Шуценбергер упоминает замечательную картину Рене Магрита, которая называется «Это не трубка». Суть этой картины, ее основной месседж – это вероломство образов. Как правило, то, на что вы смотрите, вы уже наделяете какими-то своими ожиданиями, какими-то смыслами. Но то, что вы в теории представляете, зачастую никаким образом не имеет отношения к реальности. Ваши ожидания очень часто об эту реальность разбиваются в тот момент, когда человек начинает проявлять себя естественным образом. В этом смысле тоже стоит помнить о том, как опять же говорит Ан Шуценбергер, упоминая высказывание одного из полководцев, что карта – это не есть территория. И если на вашей карте нарисован мост, придя на эту местность, вы можете обнаружить, что мост давно взорван, например. То есть в этом смысле связь с реальностью, в общем-то, выгоднее не терять и пытаться следить за проявлениями человека здесь и сейчас, и не наделять его какими-то иллюзорными ожиданиями. Еще на тему синдрома предков есть очень интересная, любопытная лекция на канале Insight. Это казанские коллеги, психологи, психотерапевты, наркологи в том числе. Эта лекция прекрасна, единственное, там есть технические вопросы по звуку. Вот. Но в принципе, если вам это интересно, то в наушниках можно прослушать. Это довольно любопытный опыт, основанный на реальном практическом опыте психотерапевта. Ну и опять же хочу прорекламировать нашу Ярославскую региональную ассоциацию психологов-консультантов, которую возглавляет директор Надежда Владимировна Клюева. И в эти каникулы новогодние я довольно много выкладывала ее, в частности, высказываний, и ее коллег с региональной конференции «Ребенок, общество, будущее». Считаю, что во многом опыт коллег практически, который они предоставляют и презентуют, мне созвучен, поэтому я, в общем-то, с большим удовольствием их рекламирую. И также вы можете посмотреть в исполнении как раз Надежды Владимировны Клюевой лекцию, которая называется «Биография семьи». Она тоже про связь поколений, про то, насколько это полезное для нас знание, насколько важно уберечь своих детей, например, от каких-то токсичных и неэкологичных установок, которые впоследствии помешают выстроить свою собственную жизнь ребенку. Ну и, в общем-то, еще в завершении в этой теме я бы хотела сказать
сказать, что я сейчас сама тоже занимаюсь неким таким заполнением лакун в собственном генеалогическом древе, потому что очень долгое время, например, у меня не было информации о моем родном дедушке. Это не связано с тем, что он без вести пропавший, это связано просто с личными обстоятельствами его биографии. То есть моя бабушка предпочла прервать с ним отношения по каким-то своим причинам, и таким образом мы, как продолжатели рода, имеем картину такой полуправды, потому что мы имели представление об этом человеке только со слов бабушки, ввиду того, что им не получилось выстроить какие-то гармоничные отношения. Все высказывания были нелицеприятные. Как следствие, есть какое-то легкое беспокойство и тревога. А что это был за человек на самом деле? А во всем ли была права бабушка, когда она давала такие категоричные оценки в его адрес? Или, например, наблюдая за собственными отношениями с мужчинами в жизни, я очень часто задаюсь вопросом, почему есть какая-то негативная предубежденность с самого начала. Связано ли это как-то именно с тем, что есть такое темное пятно, да, и какая-то часть семьи для меня скрыта. И то есть у меня есть только какие-то тревожные предположения, но на самом деле очень сложно понять, что на самом деле там происходило. И вот очень хочется это выяснить, если мне удастся что-то найти. И если вам будет это интересно, то я обязательно с вами этим поделюсь. Ну вот, друзья, очень оперативно моя хорошая знакомая Наталья, работница ЗАГСа, помогла, и кое-что о моем дедушке стало известно. Он родился 4 марта 1930 года в городе Калязине и умер 18 июня 1992 года в селе Высоково Климатинского сельсовета. Это у нас здесь вот в Угличском районе. Звали моего дедушку Суворов Евгений Николаевич. Вот что на данный момент мне удалось узнать. Но впоследствии, конечно, хотелось бы еще побывать на месте его захоронения. То есть кое-что уже известно, и дальше буду узнавать. Ну вот, друзья, хотела вам рассказать о прекрасном психологе французском Ан Шуценбергер. Ссылки на ее высказывания я оставлю. Если вас тоже интересует тема генеалогического древа и попытка проследить связь поколенческую, да, и вот этих закономерностей, то я надеюсь, что мой рассказ будет каким-то образом вам полезен.